Добрый день, любители сладкой ягоды. Сегодня мы в гостях ягодина Анатолия Васильевича. Сегодня рассмотрим смотрим очередную гибридную форму, называется лиза И часто говорят, что она одинаковая с розой красной, но я не знаю. Я брал у Люды Ткаченко, и она говорит, что лизы ягода крупнее и вкуснее, и она немножко раньше созревает. Ну, у меня нету красной розы, я не могу ее сравнить, но я вам покажу э, монолизу. Э, что я вам хочу сказать, ягода крупная, вот, в этом году конечно она не такая крупная, как в том году была, потому что она кус замерз и отбила спящих почек, но и то слава Богу дало, вот, хоть немножко дало урожаю, э, мускат сильный, хрустящая. Дуже-дуже перспективный сорт и урожайный, и я думаю, что он э, востребованный будет. Так что, если надо будет, пожалуйста, заказывайте лозу. Телефон у меня 063-841-0526. До зустрічі, гарного дня и здоровья.